полюбит тебя обязательно за другое, за то, что чужому и невдомек. Самое, что есть у тебя простое, станет для кого-то и шаром, и шелк, родинка, ямочка или дурной акцент станет для кого-то чудом, почти пророчеством. То, что ты и не видел так много лет, кого-то спасает от серого одиночества. А полюбит тебя обязательно не за то, не за то, над чем ты всегда стараешься, но как ты ходишь, как снимаешь с себя пальто, как ты плачешь, ну, скорее, как улыбаешься. Как грызешь колпачок от ручки, ловишь такси или волосы отводишь ладонями от лица. Как ты ноешь с утра, не знаешь, куда идти, и как в фильмах болеешь за подлеца. Может, вдруг ты зевнешь на важной какой-то встрече и сконфуженно сморщишь лоб, и тебя полюбят именно в этот вечер. Не за что-то, а вовсе наоборот.